На слуху. на слуху. Програма на слуху в ефірі. Спасибі, що ви приєдналися в студії. Ольга ксьонс, наш гість. Сьогодні Олег Устенко, виконавчий директор міжнародного фонду Блейзера. Пан Олег вважає, що розрив відносин із МВФ може призвести до погіршення економічної ситуації в Україні, і долар може підскочити до. 30 гривень. А, власне, чим ви аргументуєте, пане Олегу? Здравствуйте. Здравствуйте. Розкажіть свою позицію. В общем, моя позиція достатньо проста. Кромі міжнародного валютного фонду Україна не в состоянии получить ні одного цента, ні люб. от какого бы то ни было другого кредитора. Нету программы с Международным валютным фондом, нет финансирования от европейских структур. Вы знаете, Европа пообещала нам 600 миллионов евро, то есть фактически почти 650-700 миллионов долларов. Дополнительно не взойдут деньги, несколько раз обещанные Министерством финансов Соединенных Штатов Америки так называемые гарантии Минфина США для Украины, а это крайне выгодные для нас вот этот один миллион ле ардоларов, ми можемо одалжовувати подятьі деньги дешевле, чем даже мы одалжовуем под кредитные гарантии, вернее, деньги, которые мы одалжовуем от МВФ-а. От американцев мы можем получать деньги под 2% годовых. Это фактически сравните 3 от МВФ-а, самый дешёвый ресурс, и фактически 2 от американцев. Дивіться, але люди, які вас зараз слухають, і які вважають, що взагалі нам борги не потрібні і під 2%, і під 3%, думають, для чого ми повинні це брати? Це все одно будуть сплачувати ще наші діти і в Куки. И да, и нет. В средней долгосрочной перспективе, вот абсолютно согласен с тем, что вы сказали, но с некоторыми но. А в краткосрочной перспективе, смотрите, какая ситуация. У нас сейчас резервы ну, почти 14 миллиардов долларов. 14 миллиардов долларов вроде и неплохо, вроде это э, чуть выше чем 3 месяца покрытия импорта. Это почти 3,5 покрытия импорта нашего. Газ ты покупаешь, так, нефть ты покупаешь, так. медикаменты покупаешь, инсулин для больных диабетом, какие-то там, я не но знаю, поделки какие необхиднень нам на закупивлю необхидных нам товаров, стратегичных да да так. да, да. Вот, нам 14 миллиардов может не хватить. Э, нам их хватает на 3,5 с э, половиной месяца считается три mm -hmm. месяца если ты покрываешь нормально но смотрите ситуация какая осенью осенью вот этой осенью мы должны будем заплатить 600 миллионов долларов нашего как минимум процента, который мы должны заплатить по реструктуризированным европейским бандам. Помните, предыдущий Минфин реструктуризировал банды? Одна из большущих глупостей, которая была сделана в тот момент времени, это то, что они пошли на условия, что в период вот этой колоссальной турбулентности, которую переживает Украина и теоретически будет продолжать переживать ее до 2019 года, на этот период повышенной турбулентности они взяли на нас обязательства, я имею в виду на украинскую сторону, что мы будем продолжать выплачивать так называемый купон. Так вот, 600 миллионов долларов мы должны будем вернуть лет э, этой осенью э, по этим только долгам. Потом мы обслуживаем проценты и перед, э, перед Международным валютным фондом, перед Мировым банком, Повертаем перед Европейским в... Да. Добавьте туда, что в общем-то не мешало бы осенью как-то начать активнее закачивать газ в наши газовые хранилища. И вы легко выйдете на цифру превышающие 3 миллиарда долларов на эту осень потребность у вас в резервах 14 миллиардов 14 минус 3 вы сразу автоматически скатываетесь в 11 миллиардов по своим резервам но это не все ведь рынок не работает вот такими обычными арифметическими расчетами у вас есть западные кредиторы у вас есть иностранные кредиторы ваш частный украинский или наш частный украинский бизнес на руках имеет 100 миллиардов долларов внешних кредитов 100 миллиардов. Наша вся экономика за год произведет 100 Такая миллиардов бизнес долларов. И свои бурги. Прекрасно. Я тоже за, чтобы бизнес отдал свои долги. И так должно быть. Но бизнес не может взять гривню и вернуть ее где-нибудь э, во Франкфурте. Он должен купить доллары. А представьте себе, что у этого бизнеса, украинского, которого на руках 100 миллиардов долларов. И не мы за него отвечаем, правильно? Они должны сами нести ответственность. Но они в состоянии расшатать наш рынок до невероятности. Э, представьте себе, что ему надо вернуть доллары или швейцарские франки или евро надо будет возвращать 100 миллиардов не я не говорю что он будет возвращать 100 миллиардов но даже если называется я не хочу в экономические детали финансовые входить но называется глубина рефинансирования вот 100 миллиардов долларов сколько тебе сколько ты сможешь выпросить и не вернуть в этом году. И вот с 2008 года украинский бизнес падает на колени и выпрашивает, можно я не в этом году отдам деньги, а в следующем, через год. А он кормит все время обещаниями завтра-послезавтра. И вот эти завтра-послезавтра дают возможности гривне, опять-таки, чувствовать себя не так уж плохо. Так вот, если у вас нет программы с МВФ, в любой стране, в Украине в частности, то вот из этих 100 миллиардов долларов, возможно, придется дополнительно вернуть 1-2 миллиарда в этом году. Представьте себе, что вы к тем трем которые Помните, мы сказали, тем к трем, которые включают НАК, нефть газ, э, включают Лики, Минфин, и газ, включают Минфин, добавьте туда еще миллиард, два миллиарда Слушайте, долларов. Слушайте, Мы настолько зависимы от МВФ. В краткосрочной перспективе, да, абсолютно полностью. Но если нет МВФ, а в краткосрочной перспективе, что это будет означать? Это будет означать раскачку ситуации. Глобальная девальвация она, кстати, сказать, выйдет Вы за Вы сказали, что 30 гривен может быть 30 uh, я сказал доллар. плюс выйдет тобто за границу выйдет за 30. границы 30 но ну, я считаю, что вероятность на реализацию этого сценария незначительная это где-то около 10 процентов пожалеют и нам дадут транш. я считаю, что не то, что нас пожалеют она а давят на украинскую власть для того, чтобы она активнее попыталась проводить реформу. как ставятся до нас за кордоном вот взять, например Абсолютно різні речі, але все таки приватизація ОПЗ, що там відбувалося, і газ йому відключали напередодні дня приватизації, і, і, і що завгодно, і арешти, і ну от власне так чи хотіли відповідно дійсно проводити цю приватизацію, тобто сигнал для інвесторів. Далі, оці розборки між НАБУ і ГПУ теж що це таке, і і таких речей можна наводити ще багато. От дивляться на це і в МВФ, і потенційні інвестори, і що вони думають. Ну, это абсолютно очевидно, точно не добавляет Украине. Я сказал бы так, что то, что провалилась приватизация Одесского припортового завода, означало для европейских столиц, экспертов в европейских столицах и в Вашингтоне, то, что Украина не желает активно бороться с коррупцией. Вот. Основной сигнал: Украина не пытается бороться с коррупцией. Почему? Потому что в мировой практике, несмотря на то, что рассказывает доморощенные э, украинские часть доморощенных украинских экспертов, в мировой практике принято считать, что более низкий уровень э, государства, да, власти государства, особенно вот в таких секторах, как, например, ОПЗ, да когда вы в бизнесе имеете высокий уровень государства, это означает, что, скорее всего, вы покрываете или крышуете коррупцию. В условиях Украины это 100% факт, который воспринимается так и в европейских столицах и Вашингтоне. Если вы посмотрите последние рейтинги Transparency International, вы увидите, что Transparency International – международная структура, которая оценивает уровень коррупции. Так вот, посмотрите их так называемый Corruption Perception Index, индекс восприятия коррупции в вы увидите, что по Украине за последние три года он не изменился. Он как был плохим, так и есть плохим. Поэтому представьте себе, вот в логике любого иностранца, эксперта, который в конце концов консультирует администрацию в Вашингтоне, или администрацию в Брюсселе, или администрацию в Берлине, либо администрацию в Лондоне, я имею в виду офисы премьеров или президентов. Представьте себе, как он должен воспринять? Страна, где не поменялся уровень коррупции, где одна из рекомендаций снести уровень государственного сектора, потому что вы же понимаете, что здесь есть скрытые интересы, здесь есть деньги, которые зарабатываются через коррупционные каналы. Приватизируйте. Вы сможете сэкономить деньги будущих периодов времени, затраты своего будущего бюджета. И вы не проводите подобного рода приватизацию. Это четкий сигнал. У вас Остается высокий уровень коррупции. И вы не собираетесь активно с ней бороться. Какой может быть сигнал для инвестора? Для инвестора может быть один сигнал. Здесь не происходят реальные изменения. Значит, большая часть инвест-программ становится на паузу. И всякие эти расклады по поводу того, что сейчас сюда придут иностранцы, купят здесь нас всех с потрохами, опять-таки... Ет, даже не подлежит комментированию. Ви не вірите в те, що можна хоч якось навести лад в державній сфері, тому що все таки державне підприємство, воно ж і прибуток залишає в державному бюджеті. Ну і податки. Ну а вже інвестор, якщо він купив, то він тільки податки платитиме, а прибуток собі в карман буде в кише. Хто сказав, що э, ми живемо в ефективному государстві, де ми можемо. где, во-первых, ваше государственное предприятие покажет прибыль. Я уже вижу показ прибыли, например, в НАК «Нефтегазе» и покупка дорогостоящих автомобилей. Это было бы разрешено, например, частным инвесторам. Послушайте, в корпоративных финансах есть такое понятие, которое называется туннелинг. Когда даже в частных фирмах менеджеры, топ-менеджеры пытаются выводить выгодные активы через какие-то, вот почему туннелинг, через Туннели через какие-то схемы пытаются от собственника вывести активы, пытаться заработать себе. Если это существует в частном секторе, и он не всегда эффективен, вы можете себе представить масштаб этого вывода в неэффективных государственных предприятиях. Поэтому я против государственной собственности. Всякие аргументы по поводу того, не дадим убить курицу, которая несет нам золотые яйца, это аргументы ни о чем. В реальности, кто ходит с лукошком золотым, собирая вот эти золотые яйца от этой золотой курицы. Ріце точно ні, ми з вами ні українські а, а дивіться. Золота курка, яка весь час була з дефіцитом. Заявив я про нафтогаз, заявив прем'єр-міністр Гройсман. Що за підсумками першого півріччя цього року він вийде на прибуток понад 20 мільярдів гривень? Тут вопрос не... Ну, во-первых, вопрос получення. Прибури. Так у мене ще питання. А на тоді було настільки піднімати ціну газу? Якщо виявляється, можна вивести якось Нафтогаз на, на прибутковість? В этом-то и есть основной вопрос, который должен был бы возникнуть и который возникает, опять-таки, у экспертов не только в нашей стране, а и за пределами нашей страны. Когда говорили о том, что необходимо увеличить тарифы, есть, в этом есть экономическая логика. Но когда ты увеличиваешь тарифы в НАК «Нефтегазе», ты выводишь его на бездефицитный уровень. Но параллельно с этим ты понимаешь, по крайней мере, я рассказываю, как думал Вашингтон и западные столицы по поводу этого процесса. Ты увеличиваешь тарифы, выводишь на нефть и газ в бездефицитную зону. В прошлом году он съедал, если не сказать сжирал, у тебя 6% твоего ВВП. Это колоссальные деньги. 6% ВВП для примера вообще разрешается дефицит вот по нормальным, так называемым махстрийским критериям. Допускается где-то в районе около 4%. Представ Представляете, что у вас одна контора государственная съедала 6% ВВП в полтора раза больше допустимого вообще для государства. А у тебя есть еще, кроме этого, еще куча дармоедов. Так. У тебя ты перебрасываешь дефицит на нефтегаза. На бюджет. Но счит... если ты считаешь, живешь в парадигме, что бюджет у тебя более эффективно используется, чем просто э, деньги в НАК, нефтегазе, то вместо 6% у тебя может дефицит двинуться в, э, в отметку, например, 4-3% ВВП. То есть автоматически ты экономишь где-то около 2% ВВП. В этом была парадигма, в этом была так, логика, мышления, вот правильно, логика мышления, когда давали э, программу сотрудничества Украины, Международный валютный фонд и поддержка всех остальных западников, западных партнеров украинских но в этой логике конечно нак нефтегаз должен был бы показать как вы правильно сказали нулевой дефицит когда нак нефтегаз показывает прибыль то здесь возникает два вопроса первое действительно зачем подняли тарифы так активно ну, ответ совершенно очевиден. Вот это увеличение резкой стоимости тарифов, наверное, не соответствовало рыночным, рыночным подвижкам. Потому что, если вы посмотрите, подвижки на газ были... То все-таки цена рынковая цена? Ну, рыночная цена... Что значит рыночная Но цена? Ну, мы же отримаем пояснение, что это рынковая цена. Ну, теоретически, сейчас у нас рыночная цена. Теоретически. Но если организация показывает э, вот э, такую прибыль, около 20 миллиардов гривен за первые полгода, это означает, что всплеск ценовой был более высокий, чем мне не, не, было надо сделать. Но тогда сделали... уряд сам признает, что мы занадто подняли цену, вы будете страждать, мы будем искать деньги на субсидии, а в «Нафтогазу» прибыток. Здесь есть еще, вот это первое, я сказал, это возможное было объяснение. Второе возможное объяснение состоит вот в чем. Опять-таки, коррупция и туннелинг, о котором мы говорили в первой части передачи. То требовалось бы с тем туннелингом разобраться. Правда. Як это наводится? означает, что уровень, скорее всего, уровень коррупции в НАК нефтегазе или возможности для коррупционных действий, они уменьшились и вот эти 20 миллиардов, которые, возможно, изначально mm -hmm. э, могли лечь в себестоимость mm -hmm. продукции, да, вот почему, вот почему был скачок такой ценовой, тарифный. А в реальности его можно было сделать меньше. Но произошли какие-то блокираторы. Да, вот в себестоимость ты не можешь закачать в себестоимость своей продукции вот эти дополнительные 20 миллиардов. Ты вынужден их выбросить выше. Просто вынужден показать, означает, как прибыль. Это означает, что нафтогаз став прозоришим. Да. Вот и это означает позитивную в данном случае подвижку. То есть с одной стороны зрада, с другой стороны перемога. Зрада это то, что э, они не должны были показать прибыль вообще, но перемога состоит в том, что вот если они показали, значит они не смогли вот так вот ну, э бачите, Ну, вот видите, какая хорошая речь связывалась. Ну, и создан офис поддержки инвестиций, который был анонсирован, и вот уже премьер-министр сказал, что створено его, и теперь будут взаимодействовать в этом офисе с всеми бизнес-ассоциациями, в том числе международными, Американской торговой палатой, Европейской бизнес-ассоциацией, посольствами, с Министерством экономики, он будет Працювати мінфіном, МЗС, торговими представництвами, тобто з усіма інститутами, які задіяні в економічному житті країни, сказав Володимир Гройсман. М -м, наскільки це може збільшити? прийти к инвестиции в Украину, Ну, знаете, если оценивать это вот по десятибальной шкале и десять баллов поставить максимальный эффект от э, мероприятия, я бы дал, э, скажем, где-то в районе около единицы. То, э, Серьезно? То есть, то есть в реальности этот шаг совершенно ничего не означает. И вот почему э, иностранный инвестор, когда принимает решение о приходе в ту или иную страну, он меньше всего интересуется подобного рода заявлениями которые звучат не только в Украине. Достаточно посмотреть заявления, которые звучат в Мексике, извините, в Аргентине, в Венесуэле, страны, которые расшатаны экономикой, в Бразилии сейчас, да, вот до последнего времени, до того, пока появился и о президент, а был предыдущий президент, который вот попадает сейчас под расследование серьезное коррупционное в Бразилии. Больше всего возмущает любого э, инвестора заявление на подобие того, которое может сделать премьер или президент страны. Приходите в мою страну, я вам гарантирую, что ваша инвестиция будет абсолютно защищена, вы получите абсолютный режим благоприятствования и так далее. Это не просто э, неправильно, это возмущает и раздражает любого инвестора. Почему? Потому что ни один инвестор не приходит под имя того или иного президента, того или иного премьера. Мы с вами можем перечислять уже там больше, чем десяток украинских премьеров, которые давали подобного рода обещания. И чем это все заканчивалось? А как быть инвестору? Мы с вами инвестор, который приходит, например, решает прийти в Украину. Любой инвестиционный проект идет с циклом где-то от 5 до 10 лет где гарантия, что этот премьер просидит в этом кресле премьерском в ближайшие пять лет? А что будет с нашей инвестицией, если через месяц его уберут, а если через полтора года? Украина американского бизнес-совета, да, вот их настроение, представители Украины американского бизнес-совета, которое мы еще не публиковали в Украине, но уже публиковали в Вашингтоне, свидетельствует о том, что 94% американских уже существующих и потенциально заинтересованных, вроде бы потенциально заинтересованных в Украине инвесторов сказали по поводу того, что коррупция является для них колоссальной проблемой для того, чтобы они вообще зашли в эту экономику, в эту страну. 94%. То есть фактически что все... Все опасаются колоссального уровня коррупции. Вы, господа, попытайтесь снизить уровень коррупции. Вы, господа, откликнитесь на... Я понимаю, что Американская бизнес-ассоциация, Украина, Американский деловой совет, это только один срез. Да, это очень специфические инвесторы. Но это одни из инвесторов, которых надо слушать. И э, когда инвесторы говорят по поводу того, что, извините, но к вам не придут, вообще ни в одну экономику не приходят, где не обеспечивается верховенство права. Вы думаете, вот почему, например, Трамп, да, вот которого критикуют здесь в Украине, сказал по поводу, говорил по поводу, сказать и Клинтон тоже это включала в свои выступления по поводу необходимости верховенства права, проведения структурных реформ. Соединенные Штаты Америки да, одна из ведущих экономик мира. Стоимость экономики 16 триллионов долларов будет по результату этого года. Для примера, они 16 триллионов по результату 16-го. А мы для примера будем 100 миллиардов долларов. 16 триллионов да, порядок цифр, и 100 миллиардов. Так вот, они пытаются проводить реформы, они пытаются обеспечить верховенство права. Кто придет в экономику, кто придет в страну, где инвестор не защищен? Где мы с вами сейчас вложим деньги, а завтра появится Иванов. Петров Сидоров, который скажет, что это мои были инвестиции. А кто сказал, кто заходит в экономику, которая занимает последнее, одно из последних мест в первой сотне, например, рейтинга Doing Business Report Мирового банка до да, легкость ведения бизнеса. Внутреннее и внешнее доверие должно быть. Без этого рассчитывать на то, что будет качественная подвижка. В бізнес-кліматі в стране і начнеться масіроване розвиття страни. Ну, ну, ну тоді наша влада мусить зробити все, що тільки можна, щоб ці інвестиції йшли, тому що далі вже падати Україні просто ніколи. І я надію, що вони це розуміють. Дякую, пане Олегу. Спасибі за э, розмову. Сьогодні дякую, що прийшли. Це був Олег Остенко, виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера. Ви були з програмою на слуху. Дякую всім. На все добре. На слуху, на слуху.